Так, всем привет, народ. Продолжение видео. О чем оно? О том, что я обратился к официальному дилеру компании «Автогермес» Балашиха. После ТО, второго ТО на пробеге, я обращался на пробеге 10300, да, отдавал на ТО. Сейчас 10 там, с небольшим, 10, сейчас посмотрим, 10600, да, намотал. Да, 10616. Вот, я проехал. Пожалуйста, дата сегодняшняя. Я обращался мне не понравилось, как машина стучит. То ли с маслом что-то не то залили. То есть он был стучок. Я понимаю, что нет гидрокомпенсаторов. Но мне этот стук не нравится. Если это нормально, кто знает, да, напишите, что нормально, не парься, езди. На этом, в принципе, и закончим. Будем ждать продолжения, что случится с машиной, не случится, будет она дальше стучать, ездить, не будет. Вот. Поэтому, еще разочек. Сейчас заведем на холодное. Вот, видели время, да, утро. Так, и послушаем стук этот. Видите, да, машина абсолютно холодная. Это вот 1150, 1200 оборотов. Да, вот пробег, видите, 10600, обращался в сервис я на второе ТО отгонял, было 10380, 381. Не суть важно, тут 200-250 километров я после того проехал, я не часто не езжу. Вот. Еще раз время. Слушаем. На улице 5 градусов. Холодно. Уже холодно. Дождь. Уже не хочется такой погодки. У природы нет плохой погоды. То есть отчетливо слышно, да? Вот 1100 где-то оборотиков. Я ничего не трогаю, не выжимаю, ни сцепление, ни газ водный. Ноги. Да, автомобиль, ребятки, это такая марка Hyundai. Solaris 1.4 на мешалке. Слышно даже этот стук в салоне. Слушал механик цеха компании «Автогермес», сказал, что ничего посторонних звуков, да, он не услышал. Вот, 1000 оборотов, да, то есть прогревается моторчик, обороты падают. Если это норма для Hyundai, в 21 веке, я понимаю, что все удешевляют, удешевить конструкцию и дороже продать, больше сорвать. Но я думаю, что они этим портят себе репутацию. Следующий автомобиль я вряд ли куплю Hyundai. Вот есть 5 лет гарантии, мы, наверное, 5 лет отъездим. И на эту марку смотреть я не буду. Вот он стук. Отчетливо слышно. 900 оборотов.
Заметьте, я не газую, ничего абсолютно. На горячую при езде на первой, второй передаче этот же самый стук. Ну просто из-за шума тут, да, трущихся элементов. Вот. Колес шуршащих, шумоизоляции не очень. Ну понятно, да? Называют бюджетный автомобиль, хотя я автомобиль там стоимостью сейчас новые, там от 800 тысяч, я не считаю, что это бюджетный автомобиль. Для меня бюджетный автомобиль 350, цена, ну 420, хорошо. А за 700, за 800, вот такой стучащий двигатель на пробеге в 10 тысяч, ребят, ну. Нет, еще раз нет. Этот стук вот, считается у них нормой. Может быть, мне это неприемлемо. Вот еще раз время. Слышим, да? Появляется, пропадает, появляется, пропадает. Но еще, как вариант, попробую поменять заправку. Попробую. Ну вот докатаю. Тут, наверное, так, чуть меньше 20 литров. Только когда я это докатаю? Я езжу мало на ней. И попробую залить. Я не знаю, где взять хороший бензин. Вот. Поменять заправку. Я не буду сейчас называть заправки, на которой я заправлялся. Но скажу, что тут залить 95-й сейчас. Не на известный бренд. Не на какой там Gain Oil, не абсолютно. О, извиняюсь. Говорю уже, что не буду называть. Ну ладно, ничего страшного. В общем, вы меня поняли. Ну, то есть вот прогревается машина. Я слышу этот стук. Ну, давайте выжмем сцепление, попробуем. То есть ничего не меняется абсолютно. Ну да, не могло ничего поменяться. Стук как был, так и есть. То есть уже вот, наверное, 850 где-то оборотов. Вот, ну на этом все. Стук слышно, но я посмотрю еще, как хорошо, плохо телефон передал. Ну, по-моему, хорошо, он пишет звук. Вот, поэтому комментируйте. Всем удачи на дорогах. Всем пока.